Заменила многие средства для стирки и чистки на таблетки для посудомоечных машин от бренда Тари. Они без отдушки, в упаковке 60 штук и цена всего лишь 22 белорусских рубля. Покупала на Озон. Они эффективно удаляют любые загрязнения и жир. Беру грязную кастрюлю и черная чая ситечка. Одну таблетку для посудомоечных машин измельчаю и заливаю кипятком. Оставляю минут на 5. Также таблетки можно добавлять в воду для бритья полов. Пол становится идеально чистым. Если нужно избавить стиральную машину от запаха затхлости, либо есть проблемы с плесенью, то кладу в барабан 2 таблетки и запускаю цикл стирки. Для профилактики устранения засора одну измельченную таблетку отправляю в слив и все заливаю горячей водой. Слив закрываю, сверху тоже добавляю измельченную таблетку и заливаю горячей водой. Слив закрыт и начинаю мыть. В результате все идеально чистое, блестит и белоснежная кастрюля. Слив тоже очень хорошо блестит, а также побежден неприятный запах канализационных труб. Таблетки беру только от этого производителя с экологичным биоразлагаемым составом. Артикул оставляю.